творить. Чуть сдвинуться? Можем? Все влюбленные, святые. Это правда, это точно. Между ними запятые, ведь в любви не нужно точек. Чувство — это продолжение. Словно пьеса без финала. Ведь любовь — огонь движения. Всем концам любовь — начало. Это крылья, это ветер, это тени, это солнце, это маленькие дети, это то, что вновь вернется. Для того, чтобы все исправить, для того, чтобы всех спасти, против всех известных правил вновь соединить пути. И когда другие губят, режут, рубят или спят, эти двое просто любят. Тот, кто любит, тот и спят.